Словно голем и горгуля, шейкер был един с землей. Но сейчас поступает, ты свободно рвется в бой. Создал сам себя, твоей же волей никому не служит. Хоть теперь и смертный по земле живой с тотемом кружит. Раньше в камне спал, заключенный глубоко в земле. И увидел, жизнь проходит прямо у него во сне. Землю начало трясти, и прямо под горой мешай. Голос в голове твердил, шейкер хватит подставать. Полетели вниз лавины, прямо с пика той горы. И бездонные разломы на равнинах выросли. Наконец-то все утихло, то, что шла к себе домой. И из пыли оседавший вышел на свободу он. Во все стороны бросая, полетели в луны. Для него всего лишь были просто легкие они. Шейкер сделал себе образ смертной твари на земле. Каменное копыто Рейгар взял он прозвище себе. Теперь он воздух, а по венам течет кровь. Хоть и смертным стал, но под землю не вернется вновь. Дух его по-прежнему связан с матушкой землей. Заключил его в тотем и всегда носит с собой. И настанет, если день, что он обратится в пыль. Земля примет как родного, скажет: здравствуйте, мой сын.